Запись Ага. началась. И сегодня у нас Всем эфир, привет, да? привет. Привет. Всем привет, привет еще раз. Сегодня у нас эфир про то, как изменилась жизнь у каждого в эмиграции. Предлагаем поделиться своим опытом, вообще, что произошло, какие изменения, особенно ментального характера. Вот кто бы хотел вообще начать? А пускай Андрюха начинает. Я посмотрю, короче. Давай, Андрей, ты первый. Ну, я кратенько пока, может, какие-то тезисы закину, потом можно будет развить. Ну, что касается менталочки, конечно, стало поспокойнее, расширился горизонт планирования дальше, чем минут 10. Вот, как-то стало даже легче задумываться о будущем, планировать что-то, то есть там даже элементарно по саморазвитию, там, по обучению какие-то штуки. Появилось просто пространство, наверное, даже подумать об этом, потому что перед тем, как мы уехали, как-то не очень до этого было. Вот. Что еще? Я появился в твоей жизни вообще. Это обязательно. Нет. Самое главное изменение. Да. У меня поменялось то, что я действительно согласен с Андреем. Легче стало что-то планировать, потому что здесь как бы ты немножечко оторван от того, что происходит в стране и в хорошем, и в плохом смысле этого. Проще стало планировать. И, конечно, у меня поменялся круг общения, кардинально поменялся круг общения. То есть, я поддерживаю связь с ребятами, с которыми дружил в Москве. Вот Наташа, там, пример, да, когда мы в 22 году разъехались, до сих пор на связи. Вот. Но здесь у меня уже оброс какой-то компанией, но я долго был, наверное, больше полугода, я был вообще в вакууме, я ни с кем не общался, никуда там особо не ходил, ничего не делал. Вот постепенно оброс компанией, стал бегать. И вот планирование, да. То есть качество жизни улучшилось то, что стало как-то появилось время на спорт, и ты тратишь это время с удовольствием. Даже не тратишь, а занимаешься этим прям реально с удовольствием. Здесь это прям по кайфу. Вот. В принципе, не знаю. Слушай, хочу сказать, что по поводу планирования почему-то, вот у меня сейчас пришло, вот прям в эту секунду пришло осознание, что когда я жила дома, я не планировала больше, чем там на неделю, потому что было все время ощущение, что ты не знаешь, что с тобой будет завтра. Когда я переехала, появилась какая-то такая штука появилась, что ты как будто бы уверен в завтрашнем дне. Нет? Вот кому откликнулось? Как будто бы, когда я жила там типа Москва, Киев, все время было ощущение, что непонятно, что будет завтра. Ты все время не уверен, все время в каком-то ощущении нестабильности. А сейчас, вот пришла мысль просто такая. А сейчас, когда, Паш, ты сказал и Андрюха сказал про планирование, возникло ощущение, что, сейчас есть ощущение стабильности, и как будто бы можно планировать. То есть у меня, например, сейчас, да, прописаны планы на ближайший год, 5 лет и 10 лет. Я себе не позволяла этого в Москве, например. Ты такая молодец, я так далеко не смотрю. У меня планы на один день. У меня на один день. Нет, конечно, есть планы там куда-то поехать. Планы, например, на лето там уже как-то подрасписаны на ближайшем следующем году, да. То есть на 10 лет, на 5 лет нет. Ты как продуктивно, ты молодец. Так держать. 5-10 лет окей, но да. На год хотя бы приблизительно ты понимаешь, да, где ты будешь, что ты будешь. Но единственное, что жизнь носит свои коррективы. И у меня, например, у друга, Наташа знает его, Женя, в феврале умерла мама, а он был здесь. И соответственно, он вынужден был уехать. Это тоже могут быть непредсказуемые какие-то вещи произойти, не самые лучшие. Но если отталкиваться только от хорошего, что все хорошо, то, конечно, да, реально можно что-то запланировать. Вот, например, я думаю, что мы как-то совместим в апреле с Андреем в Корею, в Южную поехать, например, в апреле месяце. Важное уточнение. Да. Планирую.
так-то. Вот. Может быть, мне тоже надо, я пока не понимаю. То есть у тебя на 10 лет расписано все, что ты не понимаешь. Не, ну я имею в виду, это глобальная история. Просто возникло ощущение большей стабильности, да, и ты можешь, ну, какие-то глобальные цели, например, планировать. Пока я просто сейчас осознала, что я начала, может быть, это не связано с эмиграцией, но вот сейчас какое-то возникло понимание, что сейчас есть спокойствие внутреннее, больше внутреннего спокойствия, чем дома, в смысле того, что ты такой, ну вот ставлю себе цели, что-то планирую. У меня на данный момент запланирован ну, плюс-минус есть планирование 25 года, то есть я понимаю, куда что, где-то, наверное, до ноября. Но понятно, что в нем есть какие-то промежутки, где я могу себе позволить путешествовать. То есть не то, что... Ну, то есть есть какие-то четкие цели, и есть какие-то нечеткие. Но, в общем, тема сама по себе такая интересная. Просто когда ты сказал, я реально поняла, что сейчас я позволяю себе планировать больше, ну, на более длинную дистанцию, потому что в России, в Украине я себе не могла этого позволить. Было все время ощущение какой-то нестабильности. Ну, слушай, после ковида 2020 года вообще как-то время то ли как будто ускорилось субъективно, то ли как что-то произошло. Действительно, все летит очень быстро, меняется. И в России, я помню, там ты просыпаешься, и первым делом ты лезешь в телеграм-канал, чтобы посмотреть, куда там что прилетело, что там натворили и там далее, что вообще происходит. Потом это мобилизация, ну да, потому что какие-то есть внешние обстоятельства, там, по крайней мере, которые от тебя вообще не зависят, и они могут в любой момент повернуться самым непредсказуемым образом. А тут, да, тут все стабильно. Ты как бы знаешь, что ты будешь делать завтра, ты будешь знать, ты приблизительно представляешь, что ты будешь делать через месяц, когда у тебя визарам, куда ты поедешь, да, там от этого тоже отталкиваешься, посмотреть что-то новое, например, там в Бангкоке, например, я в парке не был с этими варанами. Да. Ну, то есть где-то еще, то есть какие-то такие, вроде в Москве таких мелочей не было. В Москве у тебя была работа, ты приходишь домой, и единственное, что ты планируешь, это твой отпуск, который будет через полгода, через 3 месяца, там, неважно. Вот эти 2 несчастных недели. Все. Ну, кстати, да, я вот Наташа сказала про путешествия, я здесь присоединюсь, что гораздо легче, находясь в этой точке, ну, именно даже больше, может быть, зависимо от локации, планировать какие-то путешествия, потому что, ну, допустим, из Ничанга большинство стран Юго-Восточной Азии гораздо более доступны, чем из России. То есть мы смотрели буквально недавно просто ради интереса, но и на будущие билеты. Например, в Токио туда-обратно слетать от нас стоит прямой рейс 15 тысяч. Там в Куала-Лумпур 12 тысяч туда-обратно на человека. В Бангкок там, ну, в районе там 18-20 тысяч туда-обратно билеты. На Бали там на человека тоже... Какие космические цифры называете? В Европе из Германии в Италию 15 евро. 15 тысяч куда? Камон. Но, Наташ, не забывай, что здесь расстояние немножечко не как в Европе, они все-таки здесь побольше расстояние. Да. Но в Америке тоже дорого. То есть ты не полетишь за $50 даже не найти билет. Наверное, так же от 150, чтобы полететь сейчас из Лос-Анджелеса куда-нибудь в Сиэтл, хотя он относительно близко. Вот реклама Германии случилась. Все, ты в плюсе. Хоть в чем. Потому что в Амстердам последний раз я летала за 18,99, в Италию за 15 евро, в Париж 30 евро, это дорого. То есть, да, вся Европа, конечно, доступна, и такого нельзя себе позволить, когда ты живешь в России, например. Да. Мы опять ушли в цены. Давайте про то, как жизнь изменилась, да, качество жизни и так далее. Я сразу тоже могу добавить, что у меня
уменьшилось количество стресса, и я научился, Наташ, ты помнишь, как я ходил пешком в Москве? Я постоянно бежал, летел куда-то, опаздывал. Я Да. не мог медленно ходить. Я научился это делать. Я могу спокойно пешком ходить, прогуливаться. Я тебе не верю. Да-да. Научился. Это случилось. Ну, мне понадобилось сколько? 2 года практически. Вообще хотелось бы, да, вот эту тему, что при такой смене иммиграции вообще, в принципе, появляется окно, чтобы вообще полностью переформатировать все свои привычки, по-новому на себя взглянуть, такой психоделический даже в каком-то степени эффект. Вот как вы думаете, откликается такое, что вот можно построить новое окружение, если осознанно к этому подойти, выстроить новые привычки, в них закрепиться? Вот у меня, допустим, при неудачной первой попытке иммиграции из Украины в Россию, давно это еще было, вот я как раз-таки не воспользовался осознанно вот этим подходом к тому, чтобы, допустим, окружение выстроить, и меня вот тянуло постоянно назад к старым друзьям, к родителям, там, к старому окружению, и так как я этим не занялся осознанно, и меня обратно туда и впитало. И потом пришлось как бы уже осознанно на новом месте, на старом, точнее, месте заново снова от всех отлипать, все связи разрывать, для того, чтобы вообще осознавать вообще, кто я есть, без других людей, да, и что я вообще могу. Вот, может быть, у кого-то похожие ситуации есть? Ну, я могу сказать... Окружение непьющих людей. Да. Я сформировал вокруг себя окружение непьющих людей. Я не специально вообще, я не знаю, почему это происходит, откуда столько зожников появилось, я не понимаю, бесит вообще. Мне говорят, что я не заслуживаю таких друзей, потому что я единственный в компании, который может за ужином взять пивка попить, например, бутылочку выпить. То есть я не запойный, но так получилось, да. Но я не могу сказать, что я страдал от того, что когда я уехал, конечно, я скучал по друзьям, естественно, но как-то я не планировал то, что у меня здесь появится какое-то окружение. То есть у меня это в планах не было, это как-то получилось само собой. Вот само собой я познакомился с людьми, мы просто начали общаться, все, как бы мы теперь как-то, у нас небольшая компания, и мы как-то вот постоянно на глазах друг у друга, так что так сложилось, просто специально ничего для этого не делал. Вот, я говорю, я полгода был в вакууме, вообще и меня, в принципе, устраивало, кстати, я не могу сказать, что мне было как-то плохо или скучно одному, нет, просто как было вот так, а теперь у меня есть компания, все. Ну вот, да, кстати, это же тоже возможность в вакууме неком побыть с собой и вообще понять, да, себя. Потому что в основном, особенно в каком-то мегаполисе, где все летает, где куча нужно каких-то дел делать, где непонятно вообще, где твои мысли, где чужие мысли, где что, где тебе что-то навязано, то, что тебе рассказали, что надо делать, где тебе действительно что-то хочется. Вот, наверное, появляется вот это вот окно для того, чтобы на себя как-то посмотреть. Ну да. Ну давай, Наташ, теперь или там Алена, расскажите, как это у вас выглядит. Ну, мне, конечно, не хватает своих близких, тех, кого нет со мной здесь, в США, кто в других странах. Соответственно, наверное, со временем становится сложнее. То есть сначала ты уезжаешь и до конца не понимаешь, какие будут сроки ваших там, не знаю, расставаний, да, например, там с мамой мы виделись очень давно, да. Безусловно, это все, возникают разные мысли там, вплоть до того, что, может быть, вот надо слетать куда-нибудь, там, не знаю, в Грузию, в Казахстан, но это все нереальных денег стоит отсюда. То есть
Я не знаю, то есть как бы тут трудно даже какое-то планирование заложить, потому что это будет, наверное, слетать туда и обратно в Турцию. Из Лос-Анджелеса, может быть, $3000 на одного человека туда-обратно. То есть какие-то существенные суммы. Но про людей, да, люди прибавляются, как вот подчеркнул Паша, не запланировано ты их не то, чтобы там, так, мне надо найти новых друзей, а просто здесь настолько много, во-первых, русскоговорящих людей, во-вторых, причем из разных вообще там, условно говоря, как бы годов эмиграции. И, калифорнийцы очень дружелюбные, есть англоговорящие уже знакомые. Я думаю, что самое такое непростое – это понимание, что незнание, когда спокойно, не знаю, безопасно, уверенно можно будет поехать домой, не побоюсь этого слова, и это очень напрягает, потому что как бы мой статус документов позволяет поехать, но не хочется, я думаю, как и многим из нас. Тем не менее, опять же, если говорить про планирование, да, как бы стало проще, то есть вот исчезла эта паранойя, которая у меня последние годы была действительно, наверное, еще даже до ковида, из-за того, что я работала в новостях, у меня просто уже была как бы такое паническое предчувствие. Я, короче, с 2011 года, по-моему, в новостях, так или иначе, если я не ошибаюсь. Да, с 2011 года. И на моих глазах все это происходило, то есть у меня еще было понимание, наверное, в 2013 году, в 2014, что все как бы как-то так развивается не очень каким-то позитивным образом. Поэтому, да, здесь мне спокойно, по крайней мере, за свое вот просто такое вот существование, да, я не знаю, как объяснить. То есть вот нету каких-то таких параноидальных страхов. Это супер круто. И есть много мест, где можно, не знаю, пойти на хайк, съездить к океану. То есть Калифорния, она очень природная, и такого тоже не было в России. Это, конечно, безумно круто. И я понимаю, что как бы тяжело не было, у этого места такое количество преимуществ, что надо пользоваться и, в общем, оставаться на позитиве, думать о хорошем и как-то все возможно. Но вообще, мне кажется, что эта история, может быть, вот не развивающихся стран, а развитых, что плюс-минус в таких странах все стабильно. Там, условно говоря, не знаю, они не очень-то сильно меняют свои, например, процессы, там, банковские по этой же причине, что все стабильно. Зачем что-то менять? И тут есть, например, там какие-то кафе, рестораны, которые существуют чуть ли там не с 30-х годов. Это все, конечно, удивительно. И вот как бы вызывает вопрос, что же должно так вот как бы складываться в устройстве страны, чтобы было вот все так монолитно в какой-то степени. Не думаю, что люди здесь думают таким образом, потому что они все равно взволнованы, там у них президент меняется, условно говоря, теперь будут республиканцы, а не демократы. В Калифорнии все очень обеспокоены, тоже ловят панику. Но ты как человек из другой страны, где все как бы немного иначе, ты понимаешь, что сильно, наверное, ничего не изменится. Вот посмотрим. Как бы на этом, наверное, пока завершу свою речь, передам слово Наташе. У меня была вообще другая ситуация, чтобы вы понимали, я когда эмигрировала, я помню, что у меня были дикие панические атаки, тревоги, и я работала с психологом. И психолог мне задал вопрос: чего ты боишься? Почему ты боишься уезжать? Я сказала, что меня там никто не ждет. Кстати, может быть, кому-то откликнется это сопротивление. Он сказал: что ты можешь сделать для того, чтобы тебя ждали? Я говорю: наверное, должны быть люди, которые меня ждут. То есть, ответ был логичным. Он говорит: хорошо, как ты можешь сделать так, чтобы тебя там ждали? Я говорю: наверное, найти людей, что-то им предложить, чтобы они меня ждали.
так смешно звучит. Сейчас это звучит смешно для меня. И я реально нашла людей в интернете, через интернет, которые меня ждали, чтобы я приехала. То есть я искусственно, как-то пребывая дома, нашла людей в другой стране через телеграм-каналы, которые меня ждали, которые меня встретили в аэропорту, которые помогли мне снять квартиру дистанционно, которые ждали, что я приеду, и мы будем делать бизнес вместе. Я реально создала свое окружение искусственно, дистанционно. Это было сложно, это было непросто. Когда я приехала, вот те люди, которые меня ждали, которые мне помогли и все такое, я, наверное, сейчас общаюсь только с одним человеком из этого окружения. Тогда я поставила себе цель найти 5 человек, которые меня ждут. Из 5 человек, с которыми я тогда сделала дистанционный контакт, я общаюсь только с одним человеком, Дима, если вдруг ты послушаешь. Дима Акулов, вот только с ним. С остальными общение не сложилось. Как ты сказал, Паша, это Дима, с которым я ехала в Аланию тогда. Ты Да. сказал, вау, медвежонок, да. Вот. Классный чувак. Так это С он? остальными мы не продолжили. А? Это он? Да. А, То есть я с ним познакомилась еще будучи дома. То есть я его знаю уже больше 2 лет. То есть я свое окружение тогда, но я сделала это благодаря коучу и психологу. То есть я реально создала окружение, к которому я эмигрировала одна, да, чтобы было понятно. То есть я эмигрировала, я прям говорю, меня, честно говоря, это откликается даже эмоционально. Я эмигрировала одна, и я подготовилась. То есть я в группах писала: ребята, я художник, хочу делать мастер-классы, кому интересно. У меня было запланировано бизнес-идея, да, то есть у меня были уже запланированы мастер-классы до моей иммиграции. То есть я подготовила это, и окружение свое я старалась, я попыталась сформировать до. И, возможно, для тех, кто планирует иммиграцию, это тоже станет таким мини-лайфхаком, потому что это важно. Оставаться одному очень страшно. И если сравнивать мое окружение до, я могу сказать, что сейчас я общаюсь, наверное, с 10% людей, с которыми я общалась до иммиграции. Я настолько поменялась, что очень многие для меня больше не интересны, многим не интересна я. Это тоже нормальная история. И, ну вот, пожалуй, там, типа Алена, Володя, Паша, с Андреем мы не были знакомы, и, может быть, еще там человек 7-8, с которыми я поддерживаю контакт. Остальные просто растворились, у нас нет больше общих тем. И это, с одной стороны, это больная история, ну, то есть для меня это боль, когда особенно там телефон говорит, напоминает, типа, день рождения там того-то, и я такая, наверное, это странно поздравлять спустя 2 года, или даже не странно, но, наверное, нет желания у меня. Вот. А с другой стороны, я понимаю, что качество окружения, они Наташа, реально, все? вот как ты говоришь, Тебя не слышно. Паш, у тебя окружение не пьющее. У меня реально окружение. Меня не слышно, да? Все нормально. Сейчас все окей. Вот. То есть, то есть я понимаю, что если сравнить окружение сейчас, это, ну, качественно стало лучше, потому что я к этому подошла осознанно. То есть я подбираю окружение. То есть сейчас я общаюсь с людьми, которые которые мне выгодны. Если мне не выгодно, я не общаюсь. Интересно.
Может быть, просто тебе либо с ними It is интересно, like либо it is. неинтересно. Так это, немножечко так, Наташа такая прям конкретная стала такая. На самом деле, Наташа, Ну, да, мы с тобой да. тоже долго сходились, мы с тобой тоже не сразу стали общаться, мы как-то потихоньку, издалека, Не долго, сразу, нет. долго, да, полгода что-то приглядывались, пересматривались, ха-ха-хихоньки. Ну, так что да, нормально. Мне кажется, что не глобально тебя, ну, то, что осознанно не стала выбирать, ну да. А то, что прям как-то так жестко, так, ну, как ты сказала, мне кажется, нет. Ну, у меня, например, есть люди, которые ко мне тянутся, я не знаю, будут они смотреть этот эфир или нет, которые мне пишут, я понимаю, что мне, ну, я с них, пардон за такое, я от них ничего поиметь не смогу, я не общаюсь. Я все время говорю, Больше что они я не занята, напишут. у меня нет Больше времени. они не напишут. Это весьма меркантильно звучит. Сейчас они все отпишутся и будут писать плохие комментарии. Я думаю, что выгода, она, Ну, окей. возможно, может иметь и другую сторону, не измеряться там, условно говоря, ты мне можешь рассказать, не знаю, все про там, бизнес, а я тебе, не знаю, все про психологию. Я думаю, выгода, она еще и про может иметь как бы такую сторону. Сейчас попытаюсь сформулировать. Короче, если, условно говоря, заряжает тебя общение с этим человеком или разряжает, потому, ну, как вот такое вот такая метафора энергии, да, то есть я согласна вот в этом с Наташей абсолютно, потому что я, например, стала чекать, у меня не было таких даже мыслей раньше, то есть было просто там, ну, с этим человеком как-то скучно, или мы, наверное, не сходимся, а здесь прям вот в Калифорнии я для себя выявила такую тенденцию, что есть люди, после общения с которыми ты как будто опустошен, у тебя нет энергии, и ты впадаешь в депрессивные состояния какие-то. А есть люди, которые, наоборот, либо оставляют тебя ровным, и это круто, да, вы можете очень какие-то невеселые темы вместе обсуждать, но ты будешь ровный и будешь думать, не знаю, как ту или иную проблему решить. Есть люди, кто заряжают, кто прям мотивирует. И это, наверное, для меня там больше про общение, когда не онлайн даже, а вот прям, ну, вживую, да. Я, например, не могу. Вот в какой-то момент я думаю, вот мне с этим человеком лучше не общаться, но я в то же время думаю, нас объединяет опыт эмиграции, да, условно говоря. И тут получается такой вопрос, тебе как бы стыдно вроде с этим человеком не общаться, ты его должен поддержать, то есть тут как есть две составляющие. Первое, это хочешь ты общаться с этим человеком или нет, как сказала Наташа, выгодно тебе или нет, получаешь ты плюс заряд там, да, или наоборот, тебя человек забирает энергию. А вторая составляющая, это человек какой-то похожий опыт с тобой переживает, да, он там тоже, не знаю, уехал, потому что его там не устраивает жизнь, условно говоря, или там, не знаю, он уехал, потому что там в его стране там как бы небезопасно, война, и, условно говоря, ты думаешь, ты вроде должен поддерживать этого человека там как-то, но в то же время он отнимает твою энергию. И тут я тоже, пожалуй, бы, наверное, выбрала бы не общаться, но в то же время вот есть нюанс, что тебе, может быть, стыдно не общаться, да, вот как вот что вы думаете про это? Может быть, Вова прокомментирует. Про вот это чувство Что вины. комментировать? Стандартная тема. Если она у тебя, ну, в какой-то момент становления твоей личности заложено было через какую-то эмоцию, чувство вины, либо это может быть тема, то есть это может быть, то есть это нужно вообще индивидуально рассматривать. Возможно, это чувство вины просто базовое, которое отыгрывается вот на новом месте, выплывает вот в такой сценарий. Возможно, просто у тебя есть страх потерять типа себя, то есть как бы мы же как бы состоим из людей, с которыми общаемся, ну, по крайней мере, если не занимаемся этим осознанно. И, может быть, у тебя есть страх того, что если человек этот отпадет, вот, о котором ты там рассказывала, или несколько человек, то ты как бы одна останешься, как Наташа сказала, что одной оставаться страшно.
Хотя, кстати, это вообще, ну, я, допустим, такую позицию не поддерживаю, например, по-моему, наоборот, от одиночества надо отталкиваться. То есть сначала остаться одному, кайфануть от этого, ну, от того, что ты один и можешь делать, что хочешь, а потом уже добавлять туда в свое окружение людей. И вот если так подытоживать, да, то тут, наверное, от психологов ждут, да, что-то сейчас, как расскажу, так, как прочитаю. Не, я так не делаю. То есть тут надо индивидуально смотреть, почему у тебя вот это чувство вины, конкретно ковыряться, вот конкретика и ну, индивидуально смотреть. Вот так вот могу прокомментировать эту ситуацию. А давайте рассмотрим, как поменялась жизнь с точки зрения Нам написали качества комментарий. жизни. Да. Сейчас, секунду. Нам написали комментарий, что выгода может быть не только материальной, взаимообмен энергией. Хочется, сейчас мы перейдем к качеству жизни. Действительно, например, в моем окружении есть люди, которые мне материально ничем не помогают. Но они восхищаются мной, и когда я разговариваю, когда я разговариваю с ними, они мне говорят, какая я классная, у меня поднимается настроение, у меня поднимается эмоциональный фон, и я начинаю больше делать. Я общаюсь с ними, потому что, ну, то есть я поддерживаю контакт с ними, и они в моем окружении сейчас, потому что они реально меня вдохновляют продолжать делать то, что я делаю. Раньше, кстати, у меня таких контактов было меньше. То есть у меня были люди, как вынужденные контакты. Например, из института какие-то люди, типа вот мы как будто бы там общаемся 100 лет, и вот я продолжаю, потому что, хотя они меня демотивируют. Как рассказывает Алена, люди, которые вызывают у меня чувство вины из-за того, что я с ними не общаюсь, они тоже есть в моем окружении. Точнее так, когда они попадают в мое окружение, я через чувство вины перестаю с ними общаться. Мне очень жаль, что я перестаю. Правда, я испытываю чувство вины какой-то период, но я сознательно их исключаю, потому что я понимаю, что это плохо влияет на мою жизнь. Сейчас я реально к этому, ну, наверное, я пришла к этому через терапию. Хочу призвать тех, кто смотрит там эфир в записи или кто слушает нас. Ребят, это работает через терапию. Как только ты сознательно меняешь окружение, у меня в окружении сейчас есть люди, общаясь с которыми я чувствую, что я ниже по статусу, но я с ними сознательно общаюсь для того, чтобы они меня пруфали. Сейчас мой подход к окружению вот такой. Вот. Может быть, это где-то токсично, но я общаюсь и думаю, блин, вот я хочу так, я чувствую с ними немножко неловко себя, но я знаю, что я зато расту. Вот. Это мое мнение. Это не просто дается. Хочу сказать, что это выход из зоны комфорта, и это тяжело. Вот. И без терапии ты, наверное, как-то себя чувствуешь не очень. Мне периодически нужно выговариваться, говорить об этих ощущениях, но я это делаю. Но это, кстати, опять же, это не только от иммиграции зависит. Это если ты находишься в своей родной стране, ты тоже можешь это делать. Кстати, я бы добавил такой прикол по поводу того, что вот это чувство вины, что вот перестаешь общаться, там, поздравлять и так далее. Иногда в большей степени, ну, с большей вероятностью, вот по моему опыту, я тоже очень сильно переживал. Там, все. Я резко со всеми перестал общаться. И оказалось, что, в принципе, и людям как бы пофигу. То есть, как бы, какое чувство вины, если на самом деле всем пофигу. Вот, это мы сами себе просто что-то там рассказываем, накручиваем, чтобы в своих сценариях там покрутиться. Но это тоже полезно, кстати. И тоже полезно, кстати, покрутиться вот в этих сценариях, пострадать, если нет
возможности там, на терапию пойти или там еще что-то сделать. Просто вообще попроживать это. Просто сфокусироваться. Так, ну, у меня чувство вины, потому что там, потому-то, потому-то. И сесть и прожить вот тупо. Вот, как бы это ни звучало. И станет легче. Наташ, Вот. ты помнишь мой принцип дурацкий, да? Если вам не звонят друзья и родственники, значит, у них все хорошо. Поэтому давай созваниваться чаще. Кстати, тоже прикольная штука. Я там, типа, с родными созваниваюсь не очень часто, особенно с отцом. И он мне всегда говорит, ну, я считаю, что если ты не звонишь 3 недели, значит, у тебя все ок. Типа, ты звонишь только когда у тебя проблемы. А я такая, да нет, я звоню сейчас узнать, как дела. Вот. Но в целом, да. Я поняла, что я звоню, когда мне что-то нужно. Если я хочу что-то от человека, я звоню. То есть вот эти пустые разговоры, кстати, интересно, у меня ушли. То есть, типа, привет, я звоню просто поболтать, у меня как-то свелось к минимуму. Свелось к минимуму. Но я думаю, опять же, не факт, что это связано с иммиграцией, это, наверное, с терапией связано. Предлагаю перейти к теме качества жизни. Это так прикольно, так интересно. Я хочу Алену послушать. Алена, расскажи немедленно все, чем ты питаешься, куда ты ходишь, как закат. Я понятно, что ты хайкинг, у тебя появился, природы много. Как ты питаешься, какие у вас новые услуги ты пользуешься регулярно, там, я не знаю, что, как вообще там. Развлечения. Да, развлечения. Активности. Ничего нет, все очень дорого. Есть только еда. Она дорогая, но качественнее, чем была в России, и больше ягод, фруктов, овощей, но это фишка Калифорнии, я не знаю, что там в других штатах. То есть, потому что вообще, типа, особенно в центральных штатах вроде как не очень все. И стоит дороже. То есть в Калифорнии, в принципе, там морковка стоит, ну, можно за $1 найти пакет морковки. Вроде как в где-нибудь, не знаю, не буду сейчас врать. Вот мне интересно, если кто-то есть из других штатов, напишите, сколько у вас стоит морковка. Короче, по еде все окей, дорого, но вкуснее и, мне кажется, более сбалансированней, чем в России. То есть каких-то не хватает, конечно, вещей, там, черного хлеба, например, не знаю, там, творога какого-нибудь качественного, творога или творога, как там правильно, не знаю. Вот, но в целом, если говорить про развлечения, все очень дорого, дороже раза в 2, чем в России. Хотя сейчас я не знаю, какие цены, может быть, уже все плюс-минус похоже. Про услуги просто молчу. То есть все русскоговорящие ребята делают качественные услуги здесь, там, не знаю, там, стрижка, что там еще, маникюр, но все это стоит дорого. Люди пользуются, я как бы нет. Вот умею стричь себя. Что еще? Ну, в целом, наверное, у меня нет такого принятия внутреннего, что вот так все дорого. Как бы оно вроде есть, но в то же время за что-то ты уже, окей, заплатим, хорошо. Но за что-то нет. И поэтому в этом смысле, конечно, я думаю, что если у тебя нет дохода, окей, не знаю, $6 000, 7, то здесь будет некомфортно. Вот. Если есть доход такой, то будет хорошо. Но если говорить о том, что можно выжить и на очень низкий доход за счет того, что в Калифорнии есть разные субсидии и помощь малоимущим семьям, то да, безусловно. Поэтому многие люди выбирают Калифорнию, Нью-Йорк, потому что это есть. Тебе помогут там заплатить за квартиру, помогут, не знаю, дадут там тебе чуть ли не бесплатную еду, есть в фудбанке, наверняка вы слышали. Все так. То есть, как бы, наверное, если ехать за таким социализмом, то это вот Калифорния и Нью-Йорк. Кстати, в Иллинойсе все не так, хотя это тоже демократический штат, там все гораздо хуже.
с такими всякими как бы бенефитами, или как это называется. Вот, поэтому мое качество жизни, конечно, здесь ухудшилось, качество питания улучшилось, качество типа спортивной какой-то такой вот, то, о чем Паша говорил, там, бег, какие-то активности, это, безусловно, тоже улучшилось, потому что просто, ну, все время тепло, комфортно, ты выходишь на улицу, больше проводишь время на солнце, не знаю, там. То есть получается, что в целом жизнь, наверное, все же лучше здесь, конечно, безусловно, чем там. В моем случае как-то так. Что у вас? Да. Как насчет Давай. Азии? О, Да, тут, конечно, мы в шоколаде. На самом деле, прям могу сказать, естественно, у меня появилась куча свободного времени, потому что я не работаю. Давайте спросим у человека, который работает, собственно, да, и которого, то есть, давай, Андрей, рассказывай, что там тебе лучше. Не хочу слушать от работающих. Ну да, собственно, я работаю на удаленке. В этом плане у меня мало что поменялось по сравнению с Россией, но вот что касается питания, 100% качество жизни здесь улучшилось, потому что здесь гораздо больше фруктов, в том числе каких-то экзотических, овощей и по достаточно доступным ценам. Причем, если вот так посмотреть, здесь интересный баланс есть. Что-то гораздо дешевле, то есть элементарно, там, допустим, можно на рынок пойти там, и за $1 там, условно килограмм манго купить. А что-то здесь прям ощутимо дороже, чем в России. Например, нормальный творог стоит там где-то порядка там, 10, наверное, долларов за килограмм. Говядина тоже там 10 плюс там, за килограмм. Но, опять же, я заметил, что с момента, как мы вот уехали из России и переехали в теплый климат, в жаркий, стало меньше хотеться есть мясо. То есть мы здесь практически не едим говядину, мы не покупаем свинину, потому что, в принципе, не хочется. В основном курица, морепродукты, рыба, устрицы, гребешки, креветки. То есть, вот это больше обычное дело, скажем так, стало. То, к чему обычно относится как к деликатесам. Вот. С момента уезда из России еще ничего не делая, я скинул 10. Вот. И, возможно, это в том числе из-за стресса, вот, но я склонен считать, что это, опять же, теплый климат стимулирует организм менять метаболизм и не накапливать на зиму вот эти вот запасные жирки, вот, что в целом меня тоже устраивает. Вот, поэтому и физическая форма лучше стала. И в плане доступности каких-то развлечений и активностей здесь тоже все дешевле, чем в России, то есть мы гораздо больше здесь стали чем-то заниматься. Допустим, я вот из России мигрировал на тот момент еще девушкой, сейчас уже невестой. Вот. Она здесь ходит в спортзал, занимается с тренером. Мы ходим играть в бадминтон, тоже арендуем корт. Здесь корт арендовать стоит супер каких-то доступных денег, там за разряду там, $3 на час, наверное, примерно. Вот. На плавание она ходит, то есть услуги. Кстати, что касается услуг, тоже мы здесь постоянно шутим, что здесь есть, естественно, тоже много русских бизнесов, много русских услуг, но цены, естественно, ощутимо выше, чем во вьетнамских. Мы все время шутим, что мы русские друг друга не обманываем. Вот. Касаемо еды, вот, да, собственно, больше разнообразия везде появилось, наверное, помимо в целом вьетнамской еды, потому что она больше в себя зелени включает, больше там каких-то наваристых бульонов, натуральных именно, как-то легче, как будто бы, чем еда в России. Так, про еду сказал, про байк эти... скажи, ты мечтал да, байке. там, мы, когда уехали из России, у меня оставалась машина. Вот, в какой-то момент, когда мы поняли, что мы уже не хотим возвращаться в целом, в принципе, машину я продал. Здесь сначала купил один байк, потом второй, потом третий. Собственно, вот третий байк я купил уже на механике и учился здесь ездить на механике. Это прикольный, интересный экспириенс, интересный опыт. И ощущения по сравнению с скутером абсолютно другие. Вот. Но опять же, больше возможностей дает. Ну и в целом Азия, наверняка все знают, это регион байков. То есть в любой стране ты приедешь, там Таиланд, Вьетнам, там Камбоджа, Бали, там, собственно, все что угодно. Везде практически в основном в большей массе люди на байках ездят.
Вот. Плюс, естественно, это гораздо прикольнее жить у моря, в климате, где нету такой явной четкой смены сезонов. Вот. Многие, кстати, скучают, поэтому мне как-то прям отлично вкатило, и я вообще не скучаю по вот этой вот серой осени слякотной, по серой зиме, потому что сначала жил в Екатеринбурге, где 9 месяцев в году такая погода, потом в сером Питере, где солнечных дней там 60 в году. Здесь солнечных дней, наверное, там 350 в году. Да. Вот. И жить в регионе, где тепло, где у тебя в 3 минутах от дома море, в котором практически круглогодично можно купаться, где горы, где постоянно круглый год зелено, где ты просыпаешься светло, то есть светит солнце, это гораздо легче, гораздо приятнее, чем ну вот именно в такой серой, в темной атмосфере жить, собственно, вот в которой многие регионы находятся большинство осени, зимы, весны. Вот, поэтому, да, в общем-то, в этом плане тоже достаточно много поменялось. Ну, качество, да, однозначно, по крайней мере, здесь улучшилось. То есть, например, мы можем там на выходные там собраться и куда-то поехать за город, например, какие-нибудь там фермы, рисовые террасы, там поля. В соседние города съездить, да. Либо там, не знаю, кто-то из ребят, например, наши друзья, например, она говорит, что-то я приуныла, поеду я в Пятерке отдохну, в 5-звездочном отеле, там на пару дней там возьму, почилю немножечко, полежу, там, знаешь, в бунгало. Вот. То есть эти вещи здесь, они доступнее, потому что они стоят, не так дорого, по крайней мере. Это стоит дешевле, тебе не нужно куда-то лететь там 3,5-4 часа, чтобы это там условно как в Сочи летать. Все остальные услуги, которые я пользовался в Москве, здесь только добавился то, что я раз в неделю хожу на хороший массаж. Кстати, вот. да. Да, потому что он тут стоит недорого, это стоит $16, 1,5 часа, тебя прекрасно раскатают, мнут, ты потом такой сонный, прекрасно идешь домой и досыпаешь это потом все. То есть это добавилось. Спорт, он, в принципе, так иначе в Москве был, здесь его больше. Я к морепродуктам понял здесь, что я в большей степени равнодушен к морепродуктам, я их кушаю иногда, но не часто. Фрукты тропические. Ну, то есть, в целом, да, рацион питания стал богаче, возможности заниматься спортом с удовольствием появилось побольше и побольше я заниматься, собственно. Ты можешь круглогодично бегать на улице. Да, я круглогодично могу бегать на улице. Я тоже сел на байк. Вот недавно только тоже осваиваю пока еще это средство передвижения. Ну вот как-то в целом так как-то получается поменялось. Я считаю, что уровень жизни у меня сейчас здесь лучше, чем был в России. При том, что он по расходам финансовым здесь ниже, чем такой же уровень. Чем такой же уровень в России. Вот. Хотя как ну и в Москве в частности, да, все правильно. А так прекрасно, однозначно. И только в рост. Поэтому мне вот это меня отпугивает немножечко. Вроде как бы США и Европа, там определенный уровень жизни 100% лучше, это прям цивилизация по сравнению с тем, да, если у тебя есть деньги. Вот. У меня их не так много, поэтому моя еврейская душонка сидит, во Вьетнаме и наслаждается. Важно отметить, что Америка – регион автомобилей, наоборот, у меня нет прав. То есть сейчас я надеюсь, что, возможно, я сдам. Я первый раз завалила экзамен здесь, и сейчас у меня вторая попытка. Возможно, я сдам, у меня будут права. Но в целом здесь, так просто на байк не сядешь. По-моему, на него вообще отдельные права, нужны мотоправа. И у меня есть вот велик, это тоже круто. Но в целом немножко стремновато на велик ездить, потому что машины, они все равно так давлеют над тобой. И у меня, в общем-то, не было желания, наверное, садиться и ездить на машине. Точнее, когда-то давно в детстве оно было, и вот пришлось с этим как раз работать на прошлых эфирах. Мы про это говорили, если вам интересно, посмотрите, там есть моя история, как я решилась таки учиться водить машину. Но в целом, на самом деле, вот этот месяц, когда я сейчас училась водить машину, он круто меня зарядил, и это прикольный экспириенс, когда ты уже прям садишься и едешь по Лос-Анджелесу на тачке, это дает качеству жизни однозначно, плюс там 1000 баллов просто, я не знаю. То есть вот
этот момент, которому я так сопротивлялась, он на самом деле, все мне говорили, нужно просто пользоваться здесь машиной, и тебе будет приятнее, не знаю, и еще больше будет как бы позитивного впечатления от города. Это есть, безусловно. Но в целом вообще Лос-Анджелес за 2 года, сколько я здесь живу, он в лучшую сторону меняется, как бы это ни странно. Кто-то говорит, что это связано с тем, что здесь будут проводить Олимпиаду скоро. Не помню точно год. Но я думаю, можно погуглить и найти конкретный год, когда будет Олимпиада. И действительно, вот из центральной части я живу прямо в Голливуде, убирают какие-то палатки, вот где бездомные там жили, просто, я так понимаю, годами. То есть что-то меняется, город становится чище, общественный транспорт, как все говорят, здесь типа один из самых неплохих, но в Чикаго был лучше, так скажу, и в Нью-Йорке вроде бы тоже, но тут он тоже есть как бы метро, автобусы. Туда не очень приятно как бы заходить, опять же, было вот 2 года назад, сейчас поприятней. С другой стороны, ты никуда особо на нем не уедешь, это не Москва, там как бы вопрос не решен. Есть места, куда ты только на машине доедешь, безусловно. Поэтому вот такой момент, что буду водить машину и, наверное, смогу еще как-то прокомментировать в будущих эфирах, как мое впечатление поменяется. Я очень рассчитываю на этот опыт. Естественно, это дорого. Машина прибавит еще, может быть, от $500 до 1000 в месяц расхода. Вот так вот. Да, это безумие. То есть это просто место, которое учит принимать тебя, типа, все дорого, ты ничего не можешь с этим сделать. Ты просто должен генерировать, типа, эти деньги и платить. Ты ничего не можешь с этим сделать. Ты не можешь жить более экономно здесь. Никак. Вот, и еще важный момент про жилье здесь. Многие комплексы многоквартирные, собственно, в которых снять квартиру проще, чем, как правильно выразиться, проще, чем в частных, короче, скажем так, в многоквартирных домах снять жилье здесь проще, чем, условно говоря, какой-нибудь отдельный настоящий дом или такие старые здания, где там, не знаю, нет всего. Короче, что я хочу сказать, я немножко усложняю. В этих многоквартирных домах есть бассейны, часто спортзалы, то есть, условно говоря, отель 5 звезд. И ты просто живешь в этом отеле. Это вот такое преимущество, да, это все стоит дорого, условно говоря, там от 2500 в долларах. И дальше, короче, уже предел нет. Но с другой стороны, ты можешь найти паршивую квартиру, и она будет стоить примерно столько же, ну, 2300. Вот, поэтому в нашем здании есть бассейн, есть джакузи или как-то, я не знаю, типа спа, горячая это, как ванная такая, не знаю, есть типа какое-то место, где можно тренироваться, не совсем спортзал полноценный, но тем не менее, есть крыша, есть гриль, и все это здесь включено в эту стоимость, и плюс, если что-то сломается в квартире, тебе придут, починят, это все бесплатно. Есть в этом здании, есть сушка и стирка дома, что очень круто, и посудомоечная машина, потому что это вообще типа супер редкость для Америки. Вы все, наверное, видели, все ходят в лаундри, кидают монетку и стирают. Это все действительно так. И это пипец. Вот просто первые мои впечатления, когда я жила в квартире, которая как раз-таки старая, где нет вот ни сушки, ни стирки, это было такое ощущение после Москвы, как будто бы я просто в какой-то деревне, и мое качество жизни очень, как раз-таки стало хуже, и я не понимаю вообще, почему так все. То есть первые эти впечатления, они были очень-очень неприятные, но вот теперь, конечно, живя в таком здании, это как бы классно, и тут прикол в том, что если ты снял квартиру, вот конкретно в студии, наша студия стоит там 200 плюс там, в сумме 2500 со всеми счетами. Они тебе не могут сильно повысить, а вот, например, сейчас уже такая же студия будет там обходиться со всеми счетами человеку может 2700, 2800. И вот такой порядок цен, разброс, это, конечно, все тоже,
так себе. То есть у тебя есть стимул снять на себя, не снимать там, условно говоря, в каких-то русскоязычных группах, где тебе будут повышать цены просто каждый месяц, и никак ты это не сможешь проконтролировать. Снять квартиру трудно, нужно доказать, что ты обладаешь X3 доходами. Короче, в целом, вот в таком здании, конечно, качество жизни, ну, просто в разы тоже повышается, хотя это не очень хороший район Голливуд. Он, типа, очень туристический, тут много бездомных, много туристов, он, типа, шумный, хотя вот после того, как я побывала в Стамбуле где-то год назад, может, уже даже больше, у меня было ощущение, что здесь очень тихо, что Лос-Анджелес очень тихий город, и все соблюдают вот эту дистанцию друг с другом, очень уважительно относятся, тебе в магазине никто вот так мимо тебя не пройдет. И это, конечно, очень здорово, очень круто, и на самом деле я понимаю, что уедь сейчас я в другое место и вернись сюда, возможно, я буду очень рада возвращению. Вот это важный момент. У нас за 2700 можно весь многоквартирный дом снять. У нас, да, за 2700 можно весь дом снять. А такая сейчас Алена рассказывает, и Андрей сидит такой, говорит... Да, прекрасно понимаю. Но ничего, может быть, когда-нибудь и мы приедем к вам во Вьетнам пожить. Да, отдохнуть. Такой доход, что можно было себе позволить снимать за студию за 2700 и не думать об этом. Да. Тоже вариант. Ну, в общем, в любом случае, вы будете в наших краях, заглядывайте на огонек. Наташа, а что у тебя? Гостеприимные. Да, что у тебя поменялось? Рассказывай. Слушайте, ну на самом деле, да, я слушала Аленку и думала, блин. В общем, я сейчас живу на 2 страны. Получается, на Европу и на Турцию. И вот насчет общественного транспорта интересный момент. Я поняла, что в Азии с общественным транспортом просто беда. В Азии, в смысле, в Турции. Например, я живу в городе, где общественного транспорта просто его нет. То есть тут нет каких-то автобусов, его просто нет. Вот, то есть тут есть, например, автовокзал, ты можешь поехать в соседний город, но по городу здесь ничего нет. Поэтому здесь, да, байки, вот как Паша рассказывал. Что касается Германии, Европы, Германии, в Европе просто мы привыкли. Опять же, я жила Москва-Киев, это 2 города, где есть метро. Здесь метро, оно так не работает, как у нас. То есть нет такого, что каждый километр там у тебя станция, и ты можешь везде доехать. Например, будучи в эмиграции, я поняла, что пипец как нужно иметь транспорт. То есть сейчас машина, она гораздо больше нужна, да, чем когда я жила дома. Вот. Что касается качества жизни. Это интересный момент. С одной стороны, очень услуги в Европе, в Америке там, и на Западе, вот так скажем, они стоят гораздо дороже, и я много чего не могу себе позволить. То есть, например, там маникюр, который я делала каждые 2 недели в Москве, я не могу себе... вопрос, конечно, к моим доходам, но это типа гораздо дороже. То есть такие услуги, как парикмахер, там еще что-то. Какие-то еще я хотела... Опять же, вот ты идешь в кафе, ты обязательно должен оставлять чаевые. У нас это не обязательная история, да, тут прям ты обязан это делать. То есть многие вещи я не могу себе позволить. С другой стороны, благодаря иммиграции я поменяла свои привычки, да, это другая сторона медали. И в какой-то степени, да, я стала здоровее, я похудела там. В этом смысле, наверное, качество в жизни улучшилось. То есть какой-то такой взгляд с 2 сторон на иммиграцию. Реально поменять привычки. То есть у меня появились какие-то новые штуки. Гораздо проще, когда ты переезжаешь, находясь в новой среде, ты можешь не повторять ошибок, которые у тебя были дома. И ты можешь много чего поменять. Вот.
Поэтому, ну, не поэтому, а хочется сказать, что иммиграция стоила того, с одной стороны. С другой стороны, конечно, очень многие вопросы стали сложнее. Вот, как Алена сказала, там, с транспортом, сфера, например, медицина, да, вот если брать медицину. В Турции я, например, да, вчера буквально закончила там ремонт зубов и так далее, если сравнивать с Россией, что гораздо дешевле. Если сравнивать с Европой, то есть, к примеру, я ставила себе импланты. Один имплант без коронки в Европе стоит около 2-2,5 тысяч евро. В Турции это 450 евро, да, вот, ну, для сравнения. То есть в 4 раза дешевле или там больше, чем в 4 раза дешевле. То есть понятно, что здесь ты можешь позволить себе больше, но это Азия. Если ты едешь в Европу, в Германию, то там это все в 4 раза дороже. Я, например, понимаю, что, поставить там 3 импланта, это 6 тысяч евро, плюс еще коронки. Коронки стоят по 1500 евро одна коронка. Это металлокерамика. Цирконий я даже не спрашивала. Это вообще просто цены улетают в космос. То есть вот там около 1 миллиона рублей, да, например, стоит полечить зубы. Когда ты думаешь, опять же, когда ты дома, вот тоже такой момент, да, у тебя есть обязательное медицинское страхование, то есть ты все-таки дома, ты можешь по каким-то вопросам обратиться, и тебя обслужат по страховке, так как дома мы не иностранцы. Когда ты находишься в эмиграции, понятно, что у тебя должна быть платная страховка. Тоже такой момент, о котором ты не задумываешься, когда ты находишься дома, да, что у тебя есть обязательное страхование, и ты пользуешься бесплатно. Это если говорить о качестве жизни. В целом, мое качество жизни улучшилось, если честно. Если я посмотрю на то, как я жила до этого и как я живу сейчас, очень много вещей улучшилось. Вот. Но на какие-то вещи ты начинаешь больше обращать внимание, и об этом стоит больше задуматься, да, по моему мнению. То есть ты задумываешься и заботишься о больших статьях, чем когда ты живешь дома. Вот. Не знаю, какой вывод из этого сделать. Наверное, в целом, реально в целом жизнь стала лучше для меня, да, то есть я смотрю, как изменилась, да, вот если брать глобальную тему нашего сегодняшнего разговора, как изменилась жизнь после эмиграции, моя жизнь стала лучше. Расходов стало больше, но жизнь стала лучше. И доходов стало больше. Тоже там вот Андрей говорит. И доходов стало. Нет, доходов стало не больше. Если брать точку сейчас, например, полгода назад, да, доходов стало больше, сейчас доходов стало несколько меньше, но расходов стало больше. Да. Вот я тоже на пути, когда доходов должно стать больше, пока их стало меньше, чем было, и какие-то просто там накопления вручают, и опять же какие-то льготы, которые вот Калифорния как штат предоставляет. Поэтому, да, и какая-то просто вот внутренний какой-то стержень, понимание, что, окей, сейчас я сдам на права, я хотя бы смогу делать какую-то доставку, да, на этом многие люди зарабатывают, хоть как бы что-то. И, в общем-то, так скажу, что вот в моем, например, секторе такое у меня медиа IT, скажем. То есть у меня опыт работы в новостях, опыт работы в Яндексе, в Кинопоиске. Короче, работу тут не найти. Просто, не находится она. И тебе приходится переизобретать себя. Это тоже отдельный путь, вообще отдельная тема разговора.
Но вот да, сервисная работа есть, слава богу, и за этим, я думаю, многие вот еще в Америку, там, в Германию, в страны, где жизнь дорогая, но ты можешь и каким-то там простым трудом что-то заработать, чтобы жить. Ну, вопрос тоже, вот, условно говоря, в таком возрасте, типа уже 30 плюс, ты, наверное, хочешь свою карьеру продолжать. Тем более ты понимаешь, что она у тебя там была, есть, и ты видишь, что другие люди тоже как бы какая-то их часть может тут придумать что-то, там, я не знаю, какой-то свой бизнес, какие-то решения. Это отдельный вот вызов. Как бы все на тебя наваливается, условно говоря, вся жизнь, которая была выстроена у тебя, она все равно начинает как бы рушиться, так или иначе. И вот это такой серьезный вызов, как ты будешь это все собирать по крупицам. Ну, это и классный шанс, да, собрать себя заново, может быть, вообще посмотреть в ту сторону, в которую ты там боялся смотреть, или типа, не знаю, тебе казалось, что вот это слишком творческое, этим вообще не заработаешь, что тут, наверное, можно. То есть, да, попробовать, и это как бы плюс. Не знаю, все зависит очень сильно от места, от действительно окружения и от твоей вот внутренней какой-то опоры, от количества той энергии, которую ты готов в это все инвестировать. И классно, что, да, вот ты можешь подзарядиться, поесть качественную еду, вкусные, не знаю, там, фрукты, овощи, и побегать. И у тебя какая-то есть энергия, чтобы это все генерировать, думать дальше, и поддержка какая-то, да, близкие люди рядом, и не только рядом, но и онлайн. Это все помогает. Но мне кажется, самое сложное – это вот сохранить этот баланс. То есть даже как бы вот, условно говоря, твои доходы начинают уменьшаться. Все там идет не очень. И вот не потерять, не словить панику, не потерять этот баланс, потому что здесь вообще все, опять же, я повторюсь, я уже про это как-то говорила на прошлых эфирах. Это вот Калифорния, по крайней мере, это 100%. Вот такие вот просто волны. Вот здесь ты думаешь, что, все классно, вот вроде все идет, а вот тут ты просто уже на дне, и ты не понимаешь, почему все, да. Ну да, не горки, именно волны. Потому что она вроде не резко, но вот плавно ты начинаешь как-то хопа, а потом опять, и оно тебя выносит вроде. Ну, не знаю, я верю в силу этого места, поэтому, наверное, отсюда еще не уезжаю, потому что как плюс огромное там русскоговорящее комьюнити, и в целом калифорнийцы, они не снобы, что очень важно. И, ну, если что, есть Нью-Йорк. Там, говорят, работу найти вообще изи. Я не знаю. Типа проще, чем здесь. Ну, кстати, да, насчет работы на Востоке, Турция, мне кажется, и все вот эти вот там, я не знаю, конечно, как насчет Вьетнама, но работу здесь найти невозможно. Ну, то есть очень сложно, и если найдешь, то с маленьким доходом. То есть работа должна быть какая-то вот, если мы говорим про Восток, то, скорее всего, это какие-то профессии с дистанционным доходом. На Западе найти работу гораздо проще. Гораздо проще. Ну нет, в Азии тут можно задаться целью найти работу, я в этом не сомневаюсь, потому что даже мне несколько раз предлагали вопрос, только, конечно, суммы, и как бы у меня, например, есть возможность не работать, например, и когда мне предлагают работу с зарплатой, которая меньше, чем моя аренда по квартире, я думаю, хотя бы квартиру буду там отбивать, пойду там поработаю, меня приглашали, как в ресторане встречать гостей. Вот. И я говорю, а какая зарплата? Они такие называют мне сумму. Я говорю, я квартиру снимаю дороже. Говорю, мне хотя бы квартиру отбить. Нет, мы, говорит, столько платить не можем. Это, думаю, то есть работу найти здесь возможно. С голоду ты точно не помрешь. 100%. Но такой высокооплачиваемой работы, как, например, по возможности, там, если есть, да, у тебя была в Москве, наверное, где-то в Европе, тут маловероятно, что найдешь. Удаленка, многие на удаленке, все на удаленке, как бы, и закрывают все свои потребности на удаленной работе, все нормально. Жизнь хватает, вот, то есть сколько нужно вот, опять мы сейчас с этим деньги. В прошлый раз мы обсудили. Да, мы это все обсудили уже по поводу денег, сколько нужно. Нормально. Можно тут жить, работать. Не будем печалить. Да. Товарищи. В Вьетнаме прекрасно. Алена, мы тебя ждем. Давай там собирайся. На полгода сюда. Надо вот так думать как-то действительно уже таким образом. Ну да, кстати, вот
в Европе, проживая в Европе, имея вид на жительство Европы, ты можешь реально путешествовать везде, вот как я говорила до этого, то есть там вокруг 20 евро стоит билет туда, ну, в один конец, да, там типа вокруг 30 евро туда-обратно, там 40, во все страны Европы. Но нужно понимать, да, что самая дорогая статья расходов в данном случае это не транспорт, а там отели, питание, проживание, вот эта вот вся история. В Азии, например, я так поняла по вашим комментариям, ребят, что такой роскоши нет, да, то есть перелеты все и так далее, они не так дешево стоят. Я думаю, что это компенсируется в целом дешевизной жизни здесь, и Да. если там перелеты и подороже, например, чем в Европе, ну, здесь есть тоже свои лоукостеры, там где-то можно подешевле билеты урвать, но мне кажется, что, допустим, на Бали улететь там тысяч за 18, там, за 20 на одного туда-обратно, это вообще копейки. Вот. По сравнению с теми ценами, к которым мы привыкли в России. Вот. Что-то я еще хотел сказать, но вылетело. Ну, то, что, да, общая стоимость жизни как бы здесь позволяет тебе вот это тратиться на эти перелеты. Да, ну, то есть на регулярные расходы, ну, я не помню, по-моему, в прошлый раз говорили или нет, то есть мы вот вдвоем с моей девушкой живем, нас на двоих в месяц уходит со всеми расходами, включая аренду, включая все вот эти вот развлечения, все секции, тренировки, всю еду, там, допустим, ну, что-то как-то еще, ну, примерно $1500. То есть вот эти $1500 нам все расходы местные закрывают, вообще все. Просто деньги, конечно, да. Вот. Ну и плюс, естественно, доход позволяет при этом еще пополнять накопления, допустим, ну, как какую-то подушку, короче, себе формировать дополнительно. Ура, ну, ура. то есть, Пусть если подытожить, Ура, ура, пусть у всех будет большая финансовая подушка, и она растет, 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 растет. Всем денег в чакру, да. У меня, конечно, сегодня на этом. Да, я понимаю, что с одной стороны уровень жизни улучшился, с другой стороны какие-то штуки стали меньше, да, там какие-то сферы услуг стало меньше. Хочу отметить про себя, да, что я стала меньше денег тратить на одежду. То есть в Европе настолько, и не только в Европе, и вот Турция, Европа настолько, короче, люди не обращают внимания на одежду, что становится просто пофиг. Вот в Германии, там Турция, я реально стала покупать одежды раз в 20, наверное, меньше. Даже не в 10, а реально раз в 20 меньше. То есть я хожу, вот у меня есть типа там 3 рубашки, 3 штанов, там 2 футболки, и я вот в этом уже год, наверное, хожу. То есть мне настолько, и моему настолько пофиг, в чем ты, вот, что ты реально на это не тратишься вообще. В Москве я вспоминаю просто еженедельно. Это Андрей шутит про мою. У меня есть просто одна такая футболка дорогущая. Я как-то с дуру ее здесь одел на посиделке. Еще с дуру сказал, сколько она стоит. Вот. И они теперь меня стебут. Или что такое? Да. И, короче, по поводу одежды здесь вообще копье. Просто ты можешь пойти купить себе футболку за 200 донгов, это сколько? 10 центов? Не 10, 10 чуть-чуть меньше $10. И ты отходишь в ней. Ну, правда, тут вещи быстро изнашиваются, потому что ты часто их стираешь. Ну, футболки. Качество. Ну, как бы, ты стираешь часто их, жарко, все равно выцветают на солнце там и так далее. Ты меняешь их как вот просто за неделю там, ну, не за неделю, ладно, хорошо, за полгода там ты обновляешь себе. Ну, с другой стороны, здесь кроме шорты, футболки и тапочек ничего больше не надо. Не надо. Кроссовки и все. Иногда беговые редко. Беговые обязательно. Куда без них. Ну, в Калифорнии, да, тоже. А у нас, когда постоянно меняется, вот
цикл, вот это время года, постоянно приходится, конечно, обновляться на новое что-то. То есть каждый Ну раз да. приходится себе докупать. Ну, в принципе, наверное, это не так уж и плохо. Вот мне, например, прикольно. Я, наоборот, долгое время забивал вообще на одежду, мне было пофигу. А вот сейчас какие-то деньги стали появляться с фриланса, с психологии. И чисто по приколу можно себе позволить что-то покупать. Вот. Ну, классно. Уровень жизни растет. Но самое главное, что в Америке, вот здесь, в Лос-Анджелесе, есть H&M, Uniqlo, вот это все наше любимое. И это Да. все там распродажи, красота, там черные пятницы, я не знаю. Блин, тут одежда тоже стоит недорого, и она, как бы, мне кажется, все равно качеством хуже, чем была в Москве, потому что, как я догадываюсь, точнее, как я предполагаю, что были какие-то европейские стандарты и требования к одежде, которая поставлялась в Москву, а здесь, в Америке, короче, как будто бы этого нет всего. И много синтетического всего, много... Ну, блин, мне кажется, типа, Uniqlo окей, там такое же качество, какое было в Москве. H&M как будто бы похуже, а вот всякие Nike как будто прям похуже. Ну, я не знаю, может быть, это просто какая-то тенденция с годами, все корпорации ухудшают качество тканей. Но, короче, в целом ты можешь пойти в какой-нибудь, я не знаю, тут есть сеть, типа как Фамилия в России, в Москве, какой-нибудь там Бурлингтон, Marshalls, найти там себе футболку за $2, не знаю, за 3, какие-нибудь штаны за 10, и да, и нормально будешь выглядеть. И тут вообще никто не обращает внимания. Понятно, что если пойдешь в какие-нибудь тусовки модные, там, не знаю, на модных тачках, где люди приезжают где-нибудь в Беверли-Хиллз, там будут все обращать внимание, во что ты одет, безусловно. Но в целом косо на тебя не посмотрят. То есть ты можешь поехать в Беверли-Хиллз, я не знаю, в майке, в шортах, в шлепках, на тебя косо никто не будет смотреть. Тут даже есть прикол целый про то, что это вот такой калифорнийский вайб. И я тут снимаюсь еще в массовках, и иногда прям пишут «No, California vibe». Это как раз шлепки, шорты, майка. Тут все так ходят, кто-то прям в домашних тапках выходит. Ну, короче, честно, тут как будто бы людям просто наплевать, во что они одеты, и ты тоже такой, ну, окей, можно выйти, не знаю, в растянутом чем-то таком, да, выцветшем. Никто не посмотрит. Люди, в принципе, не смотрят друг на друга так. Это называется вот, oversize. Винтаж оверсайз. Кстати, да, тут очень популярны винтажные магазины, и там одежда стоит дороже, чем новая, короче, в Nike. Nike с дырками стоит дороже, чем новый Nike. Это вообще просто прикол, потому что тут в цене винтаж. И куча этих магазинов. Так что, ребята, если есть старые ваши вещи, отправляйте мне, заработаем. Откроем винтажный магазинчик. Моих футболки разбогатеют. А, Ну что, ребят, давайте мы подведем какой-то итог тогда, что мы у нас в целом. И про себя могу сказать, что качество жизни выросло, я всем доволен, и оно будет еще расти. Я, кстати, стараюсь, собственно. Однозначно. Полностью согласен, полностью поддерживаю. Растим дальше качество жизни, поливаем его финансовой лейкой, Да, и кайфуем. да. Хочется... От себя могу добавить. Ты здесь? Слышно, слышно. Извини, Вов, давай, говори, я просто это... У меня выключился экранчик. У нас есть Ирина, хочет что-то сказать. У нас человек поднял руку. Давай. Ирина. Что? Нет? Не знаю, я не Я вижу никого. хотела добавить насчет... Меня просто выкинули. У меня сегодня проблемы с интернетом, но я, да, знала об этом изначально. Хотела добавить, что, например, в Европе тут вопрос даже не в стиле. У них просто другой фокус. Вот у европейцев, я не говорю сейчас, например, про Париж, про Милан, про большие какие-то южные европейские города, а я говорю там, например, Германия, Швейцария, Австрия. У людей другой взгляд и подход к жизни. То есть тебе не нужно... Ты не обращаешь внимания на одежду не потому, что там она дорого или еще, а людям вообще просто пофиг.
То есть ты выходишь на улицу в пижаме, и всем пофиг. Вот. Тут много в пижаме людей. Да. И я за собой вот такое, да, мне стало, ну, типа, насрать в тетрадь на одежду. То есть мне стало просто тупо пофиг. Не потому что там это дорого, или там стиль, не стиль, одежда изнашивается, не изнашивается. Ты просто, ну, не обращаешь на это внимания. Я вспоминаю, например, себя там в Киеве. Я все время носила серьги, какие-то грузные украшения, кольца, там еще что-то. Но стало просто насрать. Стало просто пофиг, тупо. Тупо пофиг на аксессуары и на все. А у нас здесь есть такая колоритная штука, вы не представляете, когда местные жительницы, женщины особенно, выходят из дома прям реально в домашней пижаме. В шелковых пижамах, но, внимание, на каблуках. И там такие прям стрипухи на некоторых одеты, знаете, как прям такие трансушные, прям такие. Они на байке садятся, и вот это есть вьетнамка. Вот в Европе тоже ходят в пижамах, и это типа фэшн. Это не фэшн, это просто вот так есть. Это местный эпатаж. Она едет на байке, вот на вот этих вот кэблах и в пижамке. Ты такой смотришь, ух. Ой, я вам не буду рассказывать, как у нас тут ходят. Потом, это отдельный эфир. Private, не впадать. Нет, я именно про ребят, которые немножко сошли с ума. Вы присылайте кружочками в наш канал, чтобы было Не, видно. это просто цензуру не пройдет, я думаю, никакую. Ну, короче, голожопиков тут много у нас. Штаны, у них мода вот эта рэперская, чтобы были спущены штаны, короче, не всегда там есть трусы, блядь. Это просто... Иногда просто ты думаешь... О май гад. Присылай скриншоты таких типов. Реально интересно посмотреть будет. Не знаю. Не думаю. Ты подумай хорошенько. После такого можно и вообще не уснуть. От шока. Ребята, так что да. Бежим уже обедать, потому что у нас уже время 3 часа. Давайте мы там подведем, там, что там, итоги или как, что там, сколько у нас запланировано еще времени. Нет. Нет. Никто вас не отпускал. Нельзя, да? Блин, извините. Нет. Все началось, хорошо сидели. Пол-литровое смузи за $1,5 немного подает. Моя белая госпожа, я сижу, все, я сижу. Окей. Твоя белая госпожа говорит, можно закругляться. Короче, итог, что всем нравится там, где они есть. И это круто. Но все хотят во Вьетнам. Ребят, ты знаешь, я говорил, Вьетнам отличная пересадочная станция. Если легализоваться нужно, то, наверное, действительно имеет смысл поехать и подождать, как-то скрепить зубки, приехать либо к вам в США, либо в Европу. Но здесь... Получить заветный вид на да, жительство, получить вид на жительство, либо паспорт. А сюда приехать, ну, как-то либо полгода, как ты говорил, раз в полгода провести, да? Либо так. Но это отличное место для того, чтобы силы накопить и денег подкопить, и вообще просто впечатлений набраться. Ребят, 2 секунды. Я записывала какое-то бешеное количество интервью, да, которые сейчас будут выходить со следующей недели на YouTube. Сколько зарабатываешь? Я хочу сказать такой момент. Практически у всех, не практически, а у всех я задавала всем вопрос. Если посмотреть на вашу жизнь сейчас, даже люди, которые там как-то негативно рассказывают, что там куча проблем и так далее, если сейчас предложить вам вот вернуть вас в точку А до иммиграции, показать все сложности, которые вам придется пройти, то есть все проблемы вот показать вам сейчас и сказать, ты можешь поехать, но вот будет вот это. Готов ли ты эмигрировать, то есть согласен ли ты там или готов? 100% людей говорят да. То есть несмотря на все проблемы, несмотря вот сейчас этот эфир для людей, которые хотели бы скорее, да, вот так. Ну,
Смотри, мне сложно которые говорить, потому хотели что бы миграцию я, эмигрировать или думают об этом. И миграцию я я могу пережил. сказать, что Давай, если не стоит. Вы Я- пошли в захлёст, я смотрю, как-то так. Батл! да, у меня проблемы со связью, да. То есть у всех, кого я спрашивала, хотели бы вы, вот если показать все проблемы, готовы ли вы были бы переехать, да, сделали бы вы это снова, 100%, даже не 99, а 100% людей говорят, что оно того стоило. И это мой посыл для всех тех, кто смотрит это в записи. У Наташи какие-то проблемы с интернетом. Я думаю, она хотела сказать всем, кто смотрит Ребят, это в оно того записи, стоило. Это оно того стоит. осознанная жизнь заново. Это осознанная жизнь. Попробуйте. Да. Правильно? Простите, выключаем. Всем доброго дня, Всем пока. вечера, времени суток. Спасибо! Спасибо. И Мы это последний сделали.